За стук, новая серия. Вот ты говоришь, родители ушли. Угу. А играть ты умеешь? Конечно, еще покажу. Хочешь? Давай. Смотрите. Нормально? Спасибо. Мама пришли. Папа пришли. Угу. А вы познакомились уже? Да, познакомились. А у меня для вас подарки. Какой? Вот вам. Спасибо. Да не за что. Только у вас вазы нету. Угу. Ой, упала. Ой-ой-ой. Вот положите в этот сундук. Не, ну конечно, от вашего дома мне пришлось очень-очень далеко идти от своего дома бывшего. В смысле? Я вам не рассказываю. Мы жили спокойно с семьей. Как вдруг нам побрался какой-то маньяк и убил всю семью. То есть не всю семью, а в деревне-то маленькой был. Он там все подорвал. Я у него местность подорвал. Он меня пытал, я убежал, там я в зиме, в севере, что я выживал. Сколько дней. И я нечаянно как-то заметил, что я круг сделал, увидел дом. И я потом понял, что можно вам позвонить. Я позвонил вам и отправился. Понятно. Это так было страшно. Особо, когда он на меня со мной гнался. Когда он по дереву от него лазил. Он с топором бегает, там столько крови было. Понятно. Это я не знаю, как вам объяснить. Там потом в севере был какой-то тулом. Я на самой высокой ледниковой как штуки выживал. Она почти до облаков. Я доставал. Ужас какой. Угу. Я потом додумался вам позвонить. Слава богу, вы меня приняли. Спасибо вам огромное. Я не знаю, как вас отблагодарить. Благодарить не надо. Ну, не знаю, как мне благодарить-то вас. Вы меня спасли из очень сильной ситуации. Угу. Ладно, я позже пойду прогуляюсь. Да, иди, конечно. Туда. Чей это тут должен быть? Ой. Ой. Надел я. Тут никого нету. Здравствуйте. Здравствуйте. Срочно пожар! Пожар! Делать что засаду? Где пожар? Вот где? Мне страшно. Да, пожар! Пожар, пожар! Спасайтесь, кто может, пожар! Я достать человека, который улетел. Пожар!
Не зря я паркурист с ним работаю. Сейчас что-нибудь, надеюсь, придумаем. Если придумаем. Да, я на свою беду делаю. О, боже. Попробуй спасти, да, я твою. Я спать, я спать, я спать, я спать. Это очень страшно. Ты куда? Братан, это куда? Где? Не надо. Ой. Стой, куда? Бежишь. Он сам остановился. Иди домой. Нет. Опа. Опа. Где? Ага. Я буду плохо себя вести, я только кого-то отправлю. Так, проверь. Ты не понял? Что здесь? Что тут? Проверь. Никого нет. Покажет. Так. Давай, не тони. Давай, вылезай. Вылезай, брат. Я тебя делать ничего не вылез. Так, что? Давай здесь нет. Я с водой. Так, где чувствуешь пожар? Паркур, новое движение. Чё, вон там уже потек актером работать. Пожар, значит, Ёшкин кот, ты еще такой, как забылся. Так, тушись. Да, ё-моё. Тихо. Первая жоя, буду жоя, жоги. Первая жоя, жоги. Первобытные жоги. Жоги мои, жоги. Жоги, это самое страшное. Наверное, самое страшное
ожоги. Самое страшное ожоги. Ожоги это песенка моя. Ожоги, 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 ожоги. Твою, я сейчас улечу. Нет. Что стоит удочка? Мою голову. Да вы уже совсем перекат. Ой. Были очень сильно. Тут тоже придется убирать. Тоже. В общем, работать у нас будет, мне кажется, долго. Хорошо, мой роднименький дом не задела. Стоп, это не тот заход. Так тут дверь открыта. Тут кто-то был? Я походу понял. Идите сюда, соседи. Не открывайте. Это снег, наверное. Сейчас кирка была. Идите сюда. Кто тут? Ребята, нам конец. Мы остались без двери. Тут уже все умрет. Давай. Я вам покажу. Нет. Да. Пусть каждый. Что?
Ну, уже есть. Ну, да, ну, тут их все получается. Сейчас все сделаю. Со своими все уродом. Господи. Ты только встал, я пойду с грядкой. Тихо. У меня грядки. Идите. Где грядки? Где? Ай! Надо у этого спросить. Надо у кого-нибудь спросить. Не знаю, что... Срочно, ты походу правду. Есть. Проверь. Пойду проверю. Это что? Я это делаю. Ничего себе. Давай. Я не хочу разбивать. Стоп, это как? Как я это все делаю? Мне даже спокойно дает. Спокойно. Это вообще не за стол. Дети, когда уже не сбавлюсь. Мне это все надоело.